как вы уже, наверное, поняли, это вторая часть. Всем приятного просмотра. Девчонки, как вы, наверное, поняли, я начинаю в следующий день. Ну, уже прошло 2 дня, как я снимала. Сейчас мы будем машину. Мы сейчас идем. Я жую любимую жвачку. У меня мама Просто. Хорошо сделала. Пришли кушать. Такая вот курочка сегодня и пюре. О, Артем! Сядь с нами. Мы хотим с этим сидеть. Посмотрите, какая красота. Мы идем и разговариваем по футбольному полу. Можно так и сделать? Да. Я в конце вот так сделала. С концертом мне плохо, потому что 30 часов труда. Надеюсь, повторить. И я. Но вдруг среди разбросанных вещей бараш находит камеру, словно брошенную самой судьбой. Заинтригованный он... Мы вернулись с обучения. Наши проиграли в волейболе. Где тут чувственник? Девочки, сегодня мы сейчас стоим, что-то происходит. На хобби-клубах. Сейчас идем в гейм-центр. Так. Фландеран, только зад. Любимая игрушка. Фландеран, нельзя. Да, угадали. Сейчас мы посмотрим озвучку от 8. Очень
У нас уже какой-то день, не помню уже какой. У нас паспорт Российской Федерации ДН. Теперь паспорт детский, Волгоград, Рудза. Дата выдачи 16.06.24 год. Код подразделений 56, короче, это моя роспись, ДН, моя роспись, код. Ребят, больше 3 человек нельзя. Обучение сегодня у нас генеральная репетиция на квест. Я выгляжу. Страшно. Мне страшно. Потому что я декоратор. Пораньше, чтобы уже забронировать место. Да. Идем после полдника. Полине достало, что я снимаю. У нас ни хера не готово. А что ты там, Ксюша, не работаешь? А, так надо. Давай работай. Или мы что там? Еще ходила раньше. Я на бизнесе. Бизнес-вумен. Вот тут посетители у нас там тоже. Ой. К нам уже цыгане приходили, ничего, слава богу, не взяли. Я так... Ой, нет! Ну ладно. Настя, приходи на массаж! Приходите на массаж! Массаж, косички у нас! Косички у нас! Смотрите, какая красота. Смотрите, девчоночки, сейчас я тут организатор. Что тут происходит? Вау! Дети заходят. Дети пришли. Молодцы, это правильно. Дайте мне еще малярку, я надо сделать. Это не малярка. Не малярка. Хорошо. Где малярка? Еще бобник на минималку? Иди сюда. Последние 2 дня остаются. Ой, кто ты там выглядишь? Злокастый. Дискошар. Это я сделала. А вот малярка. Я в самом деле песню. Что ты я сделала дискошар? Я понял. Дискошар, по его мнению. Девчонки, смотрите, какая я красивенькая накрасилась.
А сейчас мы пока что сидим в корпусе уже и пополничали. Ну, у нас сегодня должно быть выступление. Ну и вообще не помню, что еще должно быть, короче. Девочки, я в стиле 90-х, потому что у нас все в стиле 90-х. Как я выгляжу? Надеюсь, либо мы хвост будем переделывать, либо нет. Ну, как всегда, что-то это 90-х тоже есть. Смотрите, как я идиот. Очки. Очки мы покрасили. У меня ресницы розовые. Аккуратно. А я цыган. Я цыган. О май гад. Мы выступаем в этой. Сегодня предпоследний день в лагере. Пишем свои росписи. Вот. Кто-нибудь когда-нибудь увидит, зато если попадет в детский наукоград в Москве, по Москве, то есть. И слова водится. Так не годится. Полина, твои слова водится? Так не годится. Мероприятие. Не знаем, какое, ну какое-то. Яночка с кем-то обнимается. Януся. Классная симпатуся. У нас сегодня замена. Юлечка. Леша уехал. Потом мне этот видос пришли? Да, потом Пришли? Нет. мы с балетом. Это 8-я команда. Сейчас нужно идти на стол. Перевези. Мы уже ждали очень много. Я покрутила обруч. И теперь идем не знаю куда. Кончили, поздравьте. Вот из обнимашки пошли. Смотрите, что я сделал. Все подписали. Это я. Остается подписать. Остается вот здесь одному человеку для меня важному подписать. Вот здесь вот моему куратору Даше и моему куратору Лёше. Неплохо. Никогда не покупайте такие мармеладки. Какие? А можно попробовать? Вот такие. Мармелад со вкусом арбуза. Идем на полник. Упала. Лерочку еще. Пришли в актовый зал. Собираемся сейчас с ужина. Идем. Я еще хочу поправить стрелочки. Сделал макияж себе еще. Переделал как-то.
подороже тебя. Улыбашка, я купить бреля. Это мулавста, попста, смотри на меня. Это достал, ходит меня. У подруги моей. О май гад, мы идем на судимом какой-то. Это 8-й, у меня уже стерся. У нас будет краски холл. Краски. Ой, сейчас будет краски холл, блин. Зелененькая, синенькая, зелененькая. Мы чуть-чуть стали. Девочки, все летим нас. Спасибо. Я уже помылась. Сейчас уже волосы чистые. Только руки себе помыла.
Всех с добрым утром. Мы покушали. Сейчас пойдем на награждение. Короче, ГКЗ. Я выходила сейчас на сцену. Идем в корпус. Мы поменялись кураторами. Я не такси. Я расстроена. Ну ладно. У меня тут грамота, потому что дождь льется. Детский Волгоград. Территория реальных. Сейчас снимали первое видео для подарка наших кураторов. Вставай. Вставай. Нам подарили браслетики. Беги ради папы и мамы, пока не сотрешь каблуки. Парам-пам. Девочки! Стали в строй! Марк, встань! Мы серьезно, да. Пока телефон не берите. Дождик. О май гад. Сейчас поснимаем какую-то. Нифига не буду, завершу видео, смотрите, нифига не. Моя собачка. Дерево упало, а здесь шофера нету. Что еще? Обедали. Это пипец. Там такой дождь. Сейчас мы идем снимать видео. Сняли одну сорку, сейчас другую. Пипец, девочки. Просто. Чемоданчик. Девочки, смотрите, как я все сложила. Тык. А у меня все вывалилось. О, моя Собираемся идти на пол. А ты же кепку хотела положить. Ночные сказки, зачем ты мне строишь глазки, папа, я хай, восточная любовь. Тун-тун-тун-тун, тун-тун-тун-тун. Комар больше Тун-тун-тун-тун. Восточные сказки, зачем А все, больше никто не выходил? сказки, тая, играешь, восточная. Ужин концерт в зале. Прошу вас всех встать на свои места и повторять за самыми лучшими, самыми обожаемыми кураторами. любовь, надежда и вера. Валера! Валера!
other girls don't cry. Do they feel Прекрасный. Еще раз повторяю, ужин. there's a Просто hope that's фу. waiting for you? О май гад. Но я надеюсь чикенбургер, потому что я не люблю другой. А какая там курица? Я не буду. Change a thing, the world, А там сыр есть. no skies. Бургеры. А сколько там бургеров будет? Два. Сколько там бургеров будет? Один. На одного человека. Давайте. Давайте Идем. Кушать. Идем. Кушать. Ура! Ра-ра-ра-ра-ра-ра. Идем кушать. Идем. Бургеры и картошка фри. Тара. Еда Праги просто. Еда. Чуть-чуть вверх. Как это? The light that shines within. Хочется плакать. Waiting for you in Вот эту песню. You should know you're beautiful just the way you are. And you don't have to change a thing. The world can change its heart. Blue skies, you're beautiful. Stars, we're beautiful. You don't have to change a thing. The world can change its heart. Blue skies, you're beautiful. Можно это все-таки убрать? Да, конечно. У меня был такой, я носил его где-то года полтора, может быть. А потом делаем. А потом он сорвался. Все-таки ниточки истощаются со временем. И... Да, такая жизнь. Oh, you're beautiful. Hope that's waiting for you in the dark. You should know you're beautiful just the way you are. You don't have to change a thing. The world could change its heart. Blue skies, you're beautiful. We're stars and we're beautiful. Сейчас я уже собралась. Вот, остается все вот эти вот самые главные штучки положить сюда вот. Закрываю чемодан. Здесь белье у меня. Ну, просто вот. Девочки тоже уже все собрали. Девчоночки, сейчас мы будем уже выезжать. Ну, то есть идти на завтрак. Там, А кто озвучку забрал? там где-то у меня написано. Я написала на Я память. за языка. Тут девочки. Сумочка. Какая комната. Муа. Всех обниму, всех расцелую. У нас в 10:00. Это автобус. Алина! Все, я попрошу. Модака. Для моего русский просто има. Восьмая остальная команда. Объявляется аукцион. Геращенко, Юр, расскажи свои ощущения. Я еле качу чемодан. Что за... А я подыхаю. Я рада уехать, потому что мне мама туда. Катя, подыхаем. Это капец, блин, капец. Пошли, Яночки.
А там... Не хлопать масло в руках. Ну-ка, уберись. О май гад. Лаки. Или на мордаке. Лаки-плаки. У меня еще миссия с одним пацаном. Чего улыбаешься? Я буду плакать. Кстати, я поняла аллергию на яблоки, но она ест их. Просто яблочко, конфетка, вода. Мне теперь страшно за тебя. Мы уезжаем. Я уже съела почти яблоко, она уже съела. Прощай, прощай, ДН. Твои ощущения, ты рада, что ты? Зашли просто. Господи, боже мой, какие люди, какие люди, какие люди, какие люди. Девочки, я уже тут вот дома. Сейчас Трейси будет радоваться. Привет! Котенок мой! Привет, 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 привет! Вы, наверное, в шоке, я тоже в шоке, потому что сейчас я в деревне и заканчиваю этот ролик. Вообще, мои ощущения про этот лагерь, я была впервые в лагере, у меня был страх, то что я не найду друзей, я буду не всегда, мне вообще он не понравится, и я больше туда не поеду. Но это все наоборот, я нашла классных друзей, я ела очень там хорошо, и мне он очень сильно понравился, я еще в следующем году поеду туда, буду тоже вам снимать этот ролик. Этот ролик очень сильно длинный, извиняюсь сразу же. Подписывайтесь на мой телеграм-канал, подписывайтесь на этот канал, ставьте лайки, нажимайте на колокольчик. И всех люблю, целую, обнимаю. И всем пока!